Завтра я уеду, поэтому вышла погулять по Гурзуфу. Вот такой он вечерний Гурзуф, очень красивый. Огоньки, Аюдак, Медведь-гора. Вот такой Гурзуф. Спокойный поселок, недалеко от Ялты. Говорят, если бросить монетку, вот мне монетка, в море, то обязательно к этому морю вернешься. Я, конечно, не верю в приметы, но очень хочу бросить эту монетку. Вот. Оп. Она упала. Надо будет еще раз приехать в Гурзуф. Обязательно. Ну или вы приезжайте.